Виктория, что легче провести мастер-класс или создать картину? Если художник по-настоящему хочет чего-либо добиться, он будет стараться и там, и там. Я считаю, что линия благотворительности, которая происходит в центре АСАЛАМ, может дать э, ростки на будущее. Дети очень талантливые. Некоторые из них меня поразили тем, что уже брали соотношения цветов, то есть у них врожденное чувство цвета, гармонии, все это э, может дать в будущем большие плоды. И мне хочется еще отметить, что некоторые из детей могут, я думаю, продолжать занятия. Мы с благотворительным центром предоставим им такую возможность прикоснуться к украинской культуре, к украинским корням вот, вспомнить свое детство. Может быть, некоторые из них провели детство у бабушек, у дедушки в деревне. Все это, я думаю, принесет свои плоды, и ребята получат много удовольствия. Дима изобразил наш, наверное, Одессу, да, изобразил. Одессу вечернюю, да. И вот вечером неожиданно каким-то образом, видимо, после дождя появилась радуга. Наш город чувствуется, радуется, да. И вот он как бы Мальчик ощущает здесь какое-то событие радостное. Одесситка, которая любит море, которая любит лето. Валя здесь изобразила дельфина, насколько я поняла. Да. Из всех работ мне это наиболее понравилось. Почему? Потому что здесь Валя попыталась, как настоящий художник уже, взять соотношение цветов. То есть в сознании уже, видимо, у ребенка есть какие-то точки опоры, на которых вот уже э, какое-то художественное мировосприятие жиждется. Это... Да, лебединая верность. Вот. Выполнена работа очень, да, я могу сказать, просто грамотно, широко, раскованно, с элементами графики, такой нежной графики, да, с большой любовью самое главное. Я считаю, Женечка молодец.